Девчонки, всем привет! Сегодня я хочу вам показать мои покупки за последнее время. У меня опять накопилась небольшая такая порция новинок и хочу поделиться с вами. Давайте, наверное, начинать с ухода. Хотела также заранее извиниться. Это мое первое видео на новой квартире. Я пока не выставляла свет. Не знаю, насколько здесь проникают шумы. Я постараюсь лишние звуки скорректировать в процессе монтажа, но не уверена, насколько мне это удастся. Хотела бы вам показать вот такую мою покупку. Это свеча Bath Body Works. Как вы знаете, я показываю в том числе и свечи на своем канале. И это аромат Coffee and Whiskey. Я очень хотела духи от Bath Body Works с подобным ароматом, но они распроданы везде. Поэтому я взяла свечу. Пробовала также крем для тела, но он пахнет по-другому. Где-то полгода назад я загорелась ароматами с нотой кофе. И пока была в Новосибирске, я в парфюмерном магазине тестировала несколько ароматов. Один, по-моему, был от Trussardi с их линейкой с песиками. Мне не понравился. Потом я пробовала аромат от Tom Ford, по-моему, кафе Роз или кафе Розе. Ну, там просто роза, там не чувствуется, ну, мой нос не чувствует ноту кофе. И еще я пробовала аромат от Acro, и мне не понравилось, как он обоняется, как он воспринимается. Мне Acro показалось, знаете, что пахнет таким американо, который постоял, остыл и уже не свежий. Я не люблю такой запах кофе. А вот этот вот аромат, это аромат Irish кофе. У меня четко идет ассоциация с Ирландией и с их вот этим напитком. Это кофе с Джеймсоном, обожаю этот напиток. И я вот планирую, если мне будет когда-нибудь доступен аромат, еще взять и аромат, потому что я смотрела обзоры от англоговорящих блогеров, и этот аромат хвалили. Девчонки, я знаю, что у меня есть такие парфюмерные спецы, парфюмерные коллекционеры. Если вы знаете ароматы с нотой кофе, которая приятная в аромате, которая не слышится как такой застарелый старый напиток, которая держится, не улетучивается, как в Tom Ford, пожалуйста, напишите мне, я буду вам очень благодарна. Ну и давайте, наверное, я зажгу свечку. Ну и давайте переходить к дальнейшим покупкам. Уход. Во-первых, хочу вам показать мою покупку для волос. Я приобрела себе маску для волос от фирмы Maui Moisture. Это американский производитель. У меня в Турции была их продукция. Был бальзам и был шампунь. И мне они очень понравились. И вот сейчас я выбрала себе маску для волос для поврежденных и сухих волос. Здесь натуральный состав. Эта марка продается на iHerb. Тут написано, как вы можете видеть, что здесь и масло макадамии, и масло кокоса. Девчонки, эта штука пахнет очень вкусно, пиноколадой какой-то. Я ее еще не пробовала. Хотела снять видео и потом уже уносить ее в ванную комнату. Маленькая покупочка уход для губ. Это классическая маска бальзам от Carmex. Вообще я марку Carmex очень люблю. Раньше, несколько лет назад, у меня были очень такие шелушащиеся губы, кожа на них постоянно обновлялась и слезала корочками. И спасло ситуацию именно применение бальзама Carmex. Вообще любых бальзамов. Я помню, что закончила их штук 10 и только потом начала пробовать какие-то другие бальзамы. И с тех пор у меня губы в отличном состоянии, хотя я думала, что вот эти вот облазящие корочки со мной на всю жизнь. Так что вот, вернулась к Кармексу, также использую его и для детей, потому что, ну, бывает, сохнут губки, да, очень он хорошо справляется, классная вещь. Также получилось у меня приобрести в L'Etoile аромат Dolce Gabbana Blue Jasmine. Я вообще очень люблю пробовать ароматы из этой линейки с цветочками. Они мне, как правило, нравятся. До этого у меня был, по-моему, Dolce Gabbana Lily. И это вот одна из новинок Blue Jasmine. Вот так вот выглядит упаковочка, стандартная. Очень мне нравится цвет.
Вы знаете, мне аромат приглянулся, он мне понравился, я покупала его вслепую, без затеста, и я не жалею, он очень легкий, приятный. Да, в нем нет ничего особенного. Меня гораздо больше зацепили ароматы другие из этой коллекции, я, наверное, к ним обязательно вернусь, но вот этот я рада попробовать. Мне кажется, это очень классный аромат на лето. Он приятный, освежающий, в нем есть какая-то фруктовая нотка, есть также очень приятная цветочная композиция. В принципе, он такой достаточно приятный, спокойный, проходной. Я бы предположила, что это прекрасный вариант в офис на лето или на летнюю прогулку в первой половине дня. То есть, понимаете, да, что-то такое очень приятное, но ежедневное. Можно переходить к покупкам декоративной косметики. Как можете видеть, я уже так не закупаюсь, как закупалась, пока была в России. Очень много у меня, конечно, было предыдущих видео покупок. Сейчас я уже немножко сбавила обороты, наверное, присытилась, и это тоже нормально. И хочу вам показать спонжики. Во-первых, купила спонжик от Шик, ну, такой расходничек. И к чему я вообще показываю спонжики? К тому, чтобы поругаться. Потому что я вам в покупках также планировала показать красивый коричневого цвета спонж от OK Beauty. И вот смотрите, я пользуюсь им 2 недели. Я стираю его руками жидким мылом. И вот что с ним стало. Это просто отвратительно. Я не знаю, как будет себя вести спонжик от Шик, но вот этот спонж, он повел себя хуже каких-то китайских аналогов за 100 рублей. Это ужасно, это просто мусорка. Ну, в общем, вот такая вот покупка тоже мне сразу летит в мусор. Я приобрела себе очередной кушон. На сей раз это Clio. Брала на Wildberries. Вот такой вот он классный, с котиком. Он, конечно, не дешевый. Я не помню, сколько он мне обошелся. Примерно, по-моему, в 2 800. Но дело в том, что у этого кушона идет в комплекте запаска. У меня это оттенок 4 BO. Я взяла его на лето. Специально на загар. Я думаю, что он мне подойдет. Я посмотрела, прежде чем брать, отзывы. Вот так выглядит сам кушон. Очень красивый. Стильная такая упаковка, немножко громоздкая. Здесь котик на зеркале. Вот такой вот спонжик лапка. И когда открываешь, там на самой губке тоже отпечатки кошачьих лапок. Очень мило. В комплекте шли наклейки, которые я планирую отдать дочке. И вот такая вот запаска. Это была коллекция с котиками, она уже давнишняя, ну вот я выцепила только сейчас. И следующая порция покупок, которую я хочу показать, это все румяна. Девчонки, у меня в этом году какое-то помешательство на румянах, я их очень много купила. Я, конечно, очень много и расхламила, но покупок, конечно, много. И в промежуточной инвентаризации в июле я планирую посмотреть, насколько мне нужно тормознуться в этой категории. Во-первых, буквально вот в последний день пребывания в Новосибирске я купила все 3 оттенка румян от Шик. Это Люпин, Rose Hip и Дельфиниум. Я их уже носила, ну, естественно, потому что покупка была примерно месяц назад. Они такие малыши, достаточно стильные упаковки. Соседи включили музыку, я надеюсь, вам не слышно. Вот так вот они выглядят. У меня был в Телеграме про них пост. Давайте посмотрим. Это оттенок Дельфиниум, такой холодно-розовый. У них очень тоненькая полупрозрачная текстура, суховатая. Буду закрывать сразу, чтобы они не сохли. Rose Hip. Я наношу их кисточкой. Rose Hip самый светлый, но вот такой утренний румянец. Симпатичный, в принципе. И оттенок Люпин. Вот такие сводчи. Честно говоря, я не склонна так уж
идеализировать эти румяна, я бы сказала, что они достаточно обычные. Почему? Потому что их формула очень сильно похожа на формулу румян Bicolor, такой кремово-пудровой. А оттенки, ну, извините, любителям шик, ничего не хочу сказать, но они просто, ну, обычные. Дельфинум еще как-то выделяется, но из вот всей коллекции моей у меня сейчас есть гораздо более такие завораживающие для меня варианты румян. И вот как раз одни из этих румян, это румяна бренда Her, это корейский производитель, у меня оттенок 01 Nude Beige. Я их также брала на Wildberries. Тяжеленькая у них такая упаковка стеклянная. По-моему, 3 у них всего оттенка, и у меня вот такие вот бежеватые. Возможно, еще остальные мои покупки румян выигрывают на фоне шик, потому что мне, в принципе, сейчас больше нравятся такие текстуры, либо подсвечивающие, либо влажные. Вот такой тут оттенок, текстура как водичка. Нужно быть аккуратным, чтобы на пол лица не разнести их. Очень дают такой нежный, приятный, коричневато-бежеватый румянец. Это такой вариант для макияжа без макияжа. Получается очень нежно, нюдово и естественно. Ну и покупка, по которой у меня достаточно подробный пост есть в телеграм-канале. Это новые румяна от Rare Beauty. У меня самый светлый оттенок Sheer. И это, конечно, вообще моя любовь. Я очень хочу еще один оттенок, розовый теперь от них, потому что румяна классные. Действительно классная формула. Опять же, в телеграм-канале я делала сводч сравнения. Мне показалась формула этих румян максимально приближена к запеченной формуле румян от NARS. Только еще более гладкая, еще более тонкая. Здесь классный вот такой вот персиково-розовый оттенок. Это подсвечивающая формула. Вот так вот выглядит на пальчике. Этот оттенок выигрывает вообще, в принципе, во всех моих покупках румян тем, что он немножко неоновый. Он потрясающе подсвечивает. Давайте еще на эту руку. Я просто смотрю, что я свет выставляла, но в итоге тень сейчас у меня. Вот так вот. Они смотрятся, классно подсвечивают. И вот не просто они персиковые, а какие-то немножко неоновые. Из-за этого оттенок, он прямо, ну, особенный, в общем. Также из покупок для лица у меня была миниатюрка жидкого хайлайтера от Rare Beauty в оттенке Mesmerize. Я, значит, его попробовала. Совсем он крошка-малышка, вот такой вот розовато-персиковый оттенок. Я его уже носила. Классный. И я теперь подумываю все-таки о хайлайтере Rare Beauty в оттенке Mesmerize уже в сухой формуле. Он выходил в прошлом году. Я не стала его приобретать, но теперь вот, приобретя румяна и хайлайтер в жидкой формуле, я все-таки склоняюсь к покупке. С покупками для лица все, поэтому хочу прерваться, также показать покупку все-таки для тела. Забыла про нее. Это брусковое мыло от турецкого производителя Olivas. Брала также на Wildberries. Идет оно в мешочке. Брала для путешествий, потому что, в отличие от геля для душа, это очень удобный вариант во время перелетов. У меня это с козьим молоком вариант. В комплекте идет вот такой мешочек, куда вы засовываете мыло, чтобы было удобнее его хранить, куда-то повесить или как-то еще. Пахнет сносно, как натуральное брусковое мыло. Еще не пробовала. Какая-то еще карточка. Да, тут вот типа инструкция, как использовать вот эту сеточку. В общем, да, вот такая покупка еще была для тела. Ну и осталась у меня одна палеточка и несколько продуктов для губ. Палетка у меня новенькая, вот такая. Это опять Flower Nose и их серия Moonlight Mermaids. Коллекция с русалками. Упаковка, конечно, у них перестраховщики, они сильные.
тоже брала последний день пребывания в Новосибирске. Давненько уже, наверное, вышел у меня влог, где я делала макияж этой палеткой и показывала его. Вот такие здесь оттенки. Делаем сводчи. Вот такие в этой палетке оттенки. Претензий у меня к ним нет. Конечно, вот эти два оттенка меловых. Но, в принципе, меня устраивает, как они работают. Вот эти вот прекрасные. Спаркл с розовыми и мятными блесточками. Конечно, хотелось бы, чтобы он был более выраженного зеленого оттенка. Но, в принципе, при использовании достаточного количества вот этого мятного, он смотрится достаточно зеленым. Я делала ей макияж раза 3. Каждый раз меня устраивал результат. И остались продукты для губ. У меня за последнее время было всего 3 покупочки. И очень интересно, какие текстуры я сейчас в основном покупаю. Во-первых, писала в Телеграме вот про это масло. Это тоже одна из предыдущих новинок от Шик. Очень приятное масло, на самом деле, приятные у него характеристики. Серовато-серебристый оттенок, можно разглядеть там, в принципе, разноцветные блесточки, я даже вижу розовые, но на губах он смотрится серебристо-приглушенным блеском. Также из коллекции с русалками от Flower Nose взяла себе блеск с тинтом в оттенке 02. Такой он персиковый, легкий, с приятным ароматом. Коррелирует очень сильно с цветом румян от Rare Beauty. Носила, очень приятный, очень мне понравился этот блеск. У него очень приятный какой-то запах фруктовых конфет или сока. Классный. И последняя покупка, о ней я подробнее писала в телеграм-канале. Это блеск от Изамая. Давно он у меня был в виш-листе, наверное, с первого вот как раз запуска. Это оттенок Black Veil. Это черный полупрозрачный блеск с красно-бордовыми блестками. Он очень классно смотрится на губах. У него такая достаточно жесткая губочка вот эта вот. Он не липкий, густоватый и хорошо смотрится на губах. Хорошо смотрится на губах тонким слоем. Я уже его носила несколько раз и осталась довольна. Ну что ж, это все мои косметические покупки за последний месяц. Девчонки, еще раз извиняюсь, если со светом что-то не так, я исправлюсь. Я вам желаю, чтобы вас радовали ваши косметические покупки и ваши макияжи. Прекрасного вам настроения, здоровья. Всем спасибо еще раз за просмотр. Всем пока-пока!